Производственное предприятие «РАДИ» было а основано в 1904 году, поэтому исполняется на Основное направление <связано> деятельности, <связано> деятельности компании – это атомная энергетика и изготовление продукции для атомных энергетиков. Уже... В течение последних пяти лет наша компания начала выпускать светодиодную продукцию. За этот промежуток времени выпущено четыре поколения светильников для самых разных целей: это декоративные, архитектурные, уличные промышленные, прожектора для да, сложных раз. сред, которые не боятся ни щелочей, ни кислотов, энергоэффективные светоносители приблизительно в пять раз экономят электричество по сравнению с обычными лампами. Форум очень нравится. Представлены очень интересные технологии для и Хотелось бы, чтобы они были каждому.